Ви дивитесь програму Люди нашого міста сьогодні. Гостою програми буде Тетяна Петракевич, директор відкритої європейської школи, голова громадської організації Мрій та дій», та автор ідеї і керівник проєкту Арт Балкон. Вітаю вас. Доброго дня. Дуже приємно, що ви до нас завітали, і е, я знаю, що ви дуже багато часу свого приділяєте і громадській діяльності, і у вас є робота, і у вас є родина, і у вас є троє діточок. Скажіть, будь ласка, як сьогодні такій молодій мамі можна себе присвячувати і родині, і такій діяльності великій? Ну... Е... Это не просто, но, наверное, возможно, когда все, что ты делаешь, ты делаешь с любовью. Просто я не разделяю да, то, что я делаю в сфере там, громадской деятельности или каких-то социальных проектов. И моя семья, на самом деле, я все это делаю в том числе и для своей семьи. Угу. То есть для меня это такой способ заботиться. Конечно, очень много времени уходит на работу, на какие-то другие вопросы и семья очень часто оказывается на втором месте так. в приоритетах, но это такое постоянное жонглирование приоритетами по-другому невозможно. Дорогая, скажите, вам родина помогает, человек ваш, как он да. ставится до вашей идеальности? Конечно, помогает. Ну, во-первых, мы с ним очень долгое время работали вместе, мы работали в сфере бизнеса еще до того, как я, допустим, открыла школу и начала заниматься социальной деятельностью, так активно, да, и до рождения детей мы порядка 10 лет мы в одном кабинете, друг mm -hmm. напротив друга, занимались бизнесом, поэтому мы привыкли так. делать что-то вместе. Потом, когда э, я приняла решение открывать школу, э, он остался в бизнесе. Школа это не совсем бизнес, <laughs> вернее, совсем не бизнес, скажем так, пока что, по крайней мере, точно. И был такой сложный момент, потому потому что ему не просто было принять, да, что вот вот все мы так. вроде как уже не вместе, так. даже там через две недели после того, как я уже непосредственно перешла, вот физически, да, в школу там делался ремонт, все он мне позвонил, сказал, когда ты будешь в офисе? Я говорю, так я уже не буду. Все было сложно, но во всем, что я делаю, он меня поддерживает, потому что, он понимает, почему я это делаю, и естественно, как муж, иначе он бы не мы можем, наверное, да. да, он разделяет все эти принципы, ценности и стремления, которые у меня есть. Что касается детей, то они вынуждены участвовать практически во всем, что происходит, потому что, ну, то есть времени бесконечное, у -у -у. и, конечно, иногда я совмещаю социальные активности и общение с детьми, но, как я вижу, им это начинает нравиться. Ну и вообще, я считаю, что детей нужно приучать. Не то, щоб привчатися розказувати і показувати, що таке реальне життя, і як mm -hmm. все відбувається. Тому що якщо зробити це в 15 лет, то вже дуже поздно було. А от ви відкрили школу, так? Mm -hmm. це відкрита європейська школа. Ну, Є люди, які відкривають там садочок, mm -hmm. школу. Коли в родині з'являються діти, і мама хоче чи тато, ну, щоб ну, діти були якось більш. с и так, и mm -hmm. они открывают школу. А у вас было так само, Нет. чи это зовсім не имеет отношения до нарождения ваших детей? Это имеет отношение к рождению детей, но я точно не хотела проводить, ну, то есть я точно не открывала школу для того, чтобы весь день находиться с детьми, или как можно больше времени находиться с детьми. Я вообще считаю, что вопрос тут не в количестве времени, а в качестве проведенного времени. Я всегда была работающей мамой, даже когда рожала, я рожала всех детей или на выходные, или на... Праздники государственные, но так сложилось. Два-три дня. Да. Два, дня и буквально да. там через неделю я уже ходила в офис, ну и дома работала и дистанционно. Не в этом дело. Школу открыла вынужденно из-за детей, потому что старший сын пошел в первый класс и так сложилось, что в первый год мы поменяли две школы. Ну, как мне кажется объективно, он совершенно обычный ребенок, и у меня нет каких-то супер запросов там по отношению к нему все нормально было но качество образования э, и вообще система образования меня ввела в такой шок mm -hmm. <laughs> и что я поняла что мы вот поменяли две школы и в общем-то обошли все школы возможные да, для нас и я поняла что выбора у меня нет э, и в какой-то момент я просто решила что ну хочешь сделать хорошо э, сделай сам mm -hmm. вот этим и занялась я полностью погрузилась на три месяца я полностью погрузилась вообще в сферу образования, хотя до этого, как я уже сказала, занималась бизнесом, uh -huh. прям непосредственно до школы я занималась экспортом сельхозпродукции, uh -huh. это совсем другая сфера. А вот. чем выделяется ваша школа от інших? Что вы сделали так, чего нема в інших школах? Uh, ну, uh, во-первых это те ценности, которые мы закладываем в нашу школу. Для меня школа это прежде всего про детей, то есть это абсолютно детоцентрированная школа. При этом мы очень много внимания уделяем и всем остальным участникам процесса, это и учителям, и родителям. Потому что если вы не будете работать с учителями, не будете их развивать, да, ничего не получится вообще есть таких три принципа, даже как слоган школы. Да, это открытые двери, открытое сердце, открытый разум. Если говорить про принцип открытых дверей, в нашей школе нет первоначального отбора по академическим знаниям. Мы берем всех детей, и моя задача как раз научить каждого ребенка. Не просто научить, а раскрыть его максимально, исходя из его индивидуальных особенностей и способностей, которые дала ему природа. Потому что каждый ребенок может быть успешным. Важно найти его сильные стороны и на этом строить его обучение и развитие. Ну и также у нас инклюзивная школа, мы берем детей с особенностями, ну и я считаю, что угу. это абсолютно нормально. Принцип открытого сердца – это действительно любовь и уважение каждому участнику процесса, где-то центрированность, гуманная педагогика, демократические все принципы и нормы у нас соблюдаются. Мы относимся к детям как к равным и объясняем, что если вы хотите свободу, у вас должна быть ответственность. Учим их этому и сами, соответственно, ведем себя так же. Ну и открытый разум ⁇ это обучение с использованием максимально эффективных методик. Я не люблю говорить там современных методик, потому что на самом деле есть очень много давно придуманных способов обучения детей, про которые там иногда забывают. Я говорю о том, что каждому ученику мы ищем... Вот свой какой-то подход. Свою, свой путь, свою технологию обучения. И вот это то, что отличает нас от других, что действительно есть индивидуальный подход, угу. и он основан на э, трудах серьезных педагогов и психологов. Вот так. Плюс, так. еще помимо академических знаний, у нас дети с первого класса изучают дебаты, риторику. Да, мы их учим. Це, я вам хочу сказать, это очень важно, чтобы дитина могла донести свою думку, yeah. своє враження. А, тому що, знаєте, мені здається, що дорослі сьогодні, ну, таке може не дуже доречне слово, так затюкують дітей. Так? Uh -huh. Буде так, тому що це я так сказала, yeah. бо ми, батьки, ми знаємо краще, що тобі треба. І там, чому ти себе там погано вівчиве, а дитина не може роз'яснити, що yeah, yeah. можливо була така ситуація, і це, знаєте, і, ми ж всі родом з дитинства, так, yeah. і потім це. Если дорог... батьки не хотят, чтобы их детьми кто то скажем так, их детьми керувал, собі на потребу, так, то треба, мабуть, притримуватися такой философии. Вы сказали с первого классу и до якого вчаться в этой школе? А, пока что это начальная школа, первая ступень, первый-четвертый класс. Вот сейчас у нас первый, второй, третий класс, да? А дальше я планирую открывать среднюю mm -hmm. школу и даже вот в прошлом году подавала проект на проект "Новые лидеры", возможно, ну канала mm -hmm. ICTV э, прошла в, по-моему, сотню проектов первую, но уже дальше пошла. Mm -hmm. пошла. Ну школа это такой локальный проект, вот такой с проектом современной средней школы в нашем городе. Вы сказали, что выборы это всех, так? Да. А, нас, ну, а лишь такая не Она аж... небольшая. Да. Ну, Во-первых, это частная школа, так. то есть здесь, безусловно, есть ограничения, да, по финансовым mm -hmm. возможностям родителей я сразу говорю она не дешевая хотя со своей стороны я стремлюсь к тому чтобы такая школа была доступна как можно большему количеству mm -hmm. детей но вынуждена мы ставим определенную цену то есть это то что скажем так да mm -hmm. ну, отсекает там какую-то часть детей, к сожалению. А, а дальше, как я говорю, кто первый встал, э, тот и попадает в школу. То есть, допустим, набор на следующий год уже идет, и уже записываются люди. Ну, и здесь очень важно, э, чтобы понимание родителей о том, что дает школа, о том, как все должно происходить, ценности родителей, принципы какие-то жизни родителей совпадали с ценностями нашей школы, mm -hmm. потому что очень часто родители декларируют, что они хотят, чтобы к детям относились с уважением и так далее, а на самом деле где-то в глубине они они сами ведут себя по-другому, да, или там для них все-таки в первую на первые план выходит там чисто академические знания там зубрежка и так далее а мы-то на самом деле еще очень много уделяем внимания так так называемый soft skills да, которые в современном мире то о чем вы говорили критическое mm -hmm. мышление творческий подход да то есть аргументация вот это которые родители на самом деле не обладают yeah. это все благодаря этому поэтому то есть Поэтому приходят те, кто видит угу. в этом смысл и видит будущее за такими школами. Потому что если вначале я делала эту школу, знаете, как реакция на ситуацию мою личную, да, потому что действительно некуда ходить, а у меня трое детей, то потом я поняла, что у общества огромный запрос на изменения в системе образования. Ну и то, что мы видим сейчас, то, что делает Министерство образования. Мы, кстати, очень поддерживаем реформу. Мы видим, что запросы очень сильные. Просто государственные муниципальные школы, там идет очень сильное сопротивление. И в этом плане, конечно, частные школы должны становиться флагманами этих изменений и вот теми площадками, где происходят вот такие вещи. И чтобы закрыть эту тему угу. и угу. уже дали, а, как вы ну, запрошиваете, каких выкладачив, какие критерии до этих людей? Хороший такой вопрос. Ну, смотрите, прежде всего, конечно, это люди должны обладать определенными формальными э, признаками, то есть требования есть, да, соответствующее образование и там минимальный опыт работы, ну или какая-то практика. А, действительно, мы берем часто молодых специалистов, и для того, чтобы они стали в профессиональном плане такими, какими хотим мы их видеть мы мы очень много времени уделяем обучению то есть обучение за счет школы они посещают тренинги при том такие тренинги куда ну не все там коммерческие организации отправляют угу. своих специалистов но самый главный вопрос это конечно вопрос внутренних качеств деловых качеств вопрос тех же принципов и ценностей это очень сложно выявить сразу. Mm -hmm. Но я первый вот критерий такой самый первый критерий, э, лично мой, да, я общаюсь с человеком. И вот если мне интересно общаться с учителем, вот просто по-человечески mm -hmm. интересно, мы идем дальше. Да. Если мне неинтересно, какой бы профессионал он ни был, да, какими методиками бы опытом он угу. не обладал, я понимаю, что такой человек не может учить детей. Им будет также неинтересно. Плюс учителя должны быть цельными и счастливыми. Угу. Это очень важно. Иначе, то, что они будут транслировать каждый день, будет совсем не то, что хотят видеть родители, то, что нужно детям. Только цельная, счастливая, реализованная личность может научить детей чему-то стоящему. Так. Дякую. Думаю. Ну вы еще е автором идеи, та арт а, а, «Арт угу. так и артпроекта, проекту артбалкон, так. Я так разумею, еще сколько этому проекту рик, че трохи больше? Ну даже меньше года. То, только... то есть мы один сезон отработали. Так. Есть... Як есть... эта думка пришла вам в голову? <laughs> ну где-то год назад мы не так давно переехали вот в квартиру, где непосредственно угу. балкон выходит, да, из этой квартиры в городской сад и Стоями... Это ваша квартира и да, ваш балкон. Да, так. да. Вы вышли одного ранку, ну как же можно, ще таки, это такая, ну у вас, ну вы люди, ну скажем так, підприємець, так угу. и все, так как можно використати наш балкон, так? Ну примерно так было, но вопрос тут даже не в предпринимательстве, а больше в том, что, знаете, вот когда вы стоите на этом балконе и видите перед собой городской сад, вы понимаете, что вы находитесь в очень, в очень социально значимом Месте. его нельзя использовать просто так и в то же время преступно оставлять его ну просто как частную собственность mm -hmm. да то есть для для ну, для наших нужд это неправильно по моему мнению да кто-то многие мне говорили что я не совсем э, скажем так здоровая да потому что ну там в своей квартире такое устраивает но я понимаю что есть какая-то социальная ответственность да, когда вот есть такой балкон и мы стояли с мужем, я пила кофе и думали, да, действительно, а что тут можно сделать? И я просто в какой-то момент сказала, слушай, вот сделала прям так рукой, говорю, mm -hmm. да пусть здесь выступают люди, артисты, музыканты, танцоры, читают стихи. Это же классно, да, такая площадка, прекрасный обзор. И вообще, ну, мне кажется, Одессе нужно было уже что-то такое, mm -hmm. чего нет нигде. Так. Этого, правда, нет нигде, эта идея ниоткуда. откуда откуда то не, не взялась, вот где-то я увидела, ну, вот оттуда откуда-то, ну, просто mm -hmm. в какой-то момент я, я услышала, да, что, а можно и вот так. И как-то очень неожиданно, опять же, для многих, да и для меня тоже, я сама сомневалась, получится ли, потому что суть в том, что э, все артисты, которые выходили на сцену арт-балкона, скажем так, да, их было около 200 за 4 месяца, 34 mm -hmm. концерта, каждый выходил выходные, субботы так, и так, воскресенье. Она ведь взымку? Нет, нет. Это с мая по сентябрь. То есть 4 месяца мы отработали, все артисты, они делали это совершенно бесплатно. То есть они делали это просто в качестве подарка для Одессы и одесситов. И когда мы начинали проект, мы общались там с разными людьми из вот этой вот творческой тусовки. Они говорили, нет, Таня, ничего не получится, люди не будут э, выступать бесплатно, надо хотя бы кому-то платить. На что я сказала, ну, во-первых, кому-то платить, кому-то не платить. Это абсурд. Во-вторых, -во это некоммерческий uh -huh. проект. А в-третьих, я сказала, если... Людям это не нужно, тогда сам проект не нужен. В чем его смысл? да. А если людям нужно, тогда все пойдет. И все пошло, и все пошло очень здорово. Даже Михаил Михайлович Жванецкий говорил о нашем проекте на открытии кинофестиваля. Вин на вашем балконе? Он не был да. на балконе. Я его видела однажды в городском саду, когда был арт-балкон. Видела, что он смотрел, наблюдал mm -hmm. за всем этим. Ну, естественно, как одессит, я думаю, что он и наслышан об этом проекте. А потом нам довелось познакомиться прямо вот накануне, кстати, открытия кинофестиваля, куда его пригласили. И он сказал: О, да! Ну, я представилась, сказала, что я руководитель mm -hmm. арт-проекта. Ох, да, здорово! Я видела это очень классно, очень здорово! И он говорит: я даже уже написал речь то есть, это еще до нашего знакомства, mm -hmm. где рассказывал. о Важності такого проєкту, mm -hmm. і я очень йому благодарна. Кесна те признання так. від метра. Ну, ви знаєте, я теж чула, де, наприклад, там у Львові е, ну, дуже люблять. я Знаю, є їх небагато, але є такі відкриті відкриті квартири. Ти uh -huh. такі, е, де жив, ну, живуть творчі люди, скажімо так, uh -huh. чи будь-то актриса, чи це uh -huh. сімейна пара, чи ні. І е, всі знають, всі творчі люди знають, що це відкрита квартира, що туди можна приходити, проводити якісь. Вечори, ну, uh -huh. творчі, звичайно. А, ну, а мене, ну, Це дуже ну, приємно, так, це дуже так класно, але є такий маленький, такий, маленький нюанс. Uh -huh. а, ти уявляєш ну, свій, свій дім так, якимось таким затишним, де ти не пускаєш якихось чужих людей. Uh -huh. так. Це твоє ну, дуже таке інтимне місце, так, uh -huh. де твоя родина. Де твої діти, і мене взагалі дуже дивувало, як люди так можуть сьогодні відкривати двері своїх квартир, запрошувати на свої балкони. Ну це є якийсь ризик, чи, чи це такий спосіб життя? Чи ви це якісь люди вже іншої формації? Вы знаете, я вам так скажу. Что вы, что у вас есть какие-то будиночки, где затишно, и где вы, куда вы никого не, не пускаете? Но у нас есть дача, даже не у нас, а да, да. у моей мамы есть дача где-то там в деревенской глубинке, куда мы, да, вот в сентябре после того, как все закончилось, мы уехали, потому что, ну, на два дня на выходные, потому что действительно только там мы отдыхаем. И действительно, морально и физически это очень тяжело. Но, если говорить вот про то как мы это воспринимаем, я вообще, я не могу сказать, что я очень э, человек такой, ну, то есть я не экстраверт, это точно, я интроверт скорее, хотя моя работа все время связана с общением и вся моя деятельность, но и, и мне действительно раньше было очень тяжело вот там в гости кого-то пригласить и так далее, а сейчас там 200 человек выступающих, там еще плюс человек 10 на каждого поддерживающего У -у -у. было в квартире, так, так. ведь там же в квартире тоже происходило действие. Тут я вам скажу так, вопрос в том, что ты несешь людям и получаешь ты точно так же от них. Да? Когда ты открыт и люди к тебе открыты, когда ты ну, излучаешь какое-то творчество и люди излучают. Что касается квартиры, мы к этому относимся так, это всего лишь стены. Ну физически это стен, равно как и балкон, это балкон но то чем ты наполняешь эти стены угу. и есть вот суть вообще вот вот этого дома мы его в этом году да там в прошлом году уже э, наполнили творчеством и таким, ну, дарением творчества, потому что действительно все люди вот с такой искренностью дарили, с такой любовью дарили вот то, что они делали, и вот отличие, как раз арт Балкона от вот таких творческих квартир, это то, что а, это выходило за пределы этой квартиры, далеко за mm -hmm. пределы, да, потому что это было доступно всем, кто мог и хотел прийти в городской сад, и вот это очень важно. Там такой заряд энергии был, что, знаете, это все. То всіх цих неудобств і там і якісь немає якісь значення, хто користувався твоїми тарілками, чашками, де хто сидів, стояв, ходив. Mm. А, ну, люди ж бувають різні, no, так? Да, да, а, бувай, і, ну і ну як для стороннього спостерігача це дійсно дуже цікаво. Так? Mm. А, ну я просто хочу сказати, що я, мабуть, такого б не зробила в своїй квартирі. А ну це вже, ну це просто я вже така. Можливо, вік в мене вже такий, а можливо, знаєте, і неможливо це з. С... Майже ну на 100% точно, що ви це покоління зовсім інших людей, я вважаю, що такі люди, як ви, змінюють світ на краще. Тому я вас слухаю і думаю, як у вас вже немає того, знаєте, що ми ще в генетиці таке радянське носимо, так ви вже Ну як так бачу, можливо, я помиляюся, але ви якась і ну інша. І я так дивлюсь на вас і думаю, якби як мого більше було таких дівчат. Як ви, там хлопців. Ми дійсно, я вірю в те, що ми будемо жити зовсім іншій країні. Але на жаль, я не думаю, що це буде завтра чи післязавтра, але можливо, десь там колись. І ви знаєте, дуже вам великі спасибі. Я знаєте, така дуже емоційна людина. Коли я чомусь так розчулююся, то я вже знаєте і спасибі, і кланююся, і все, тому що, ну, знаєте, не те, що не можеш робити ти, а роблять інші. Це, це, це благородно. Ви знаєте, ми сьогодні дуже. Не часто згадуємо це слово благородність. знаєте, Ми якось ну, це забули так, бути благородним. І е, ви знаєте, що за такими як ви, майбутнє майбутнє цієї країни. Спасибо. Я думаю, що ваші діти вони ростуть в любові, в щасті і вони, вони будуть щасливими, тому що в них такі батьки, і вони, вони в цьому з самого дитинства. Ну да, так. ну тепер давайте до вашої громадської діяльності перейдемо. Тим паче, що сьогодні такі, знаєте, ну не лише сьогодні, але так сталося, що а, сьогодні майже там щонедень, то якісь такі знаєте. І у вас є громад, ви голова громадської організації. Угу. Так розумію, і ви були, мабуть, і автором і дей, так. Да. Мрій та дій» – це молодіжна організація, це для молоді. Чи туди чи сьогодні мріяти й діті? может, даже и уже такие люди прохилого веку? Mm -hmm. Я абсолютно никаких ограничений ну, не закладывала изначально да, в создании вот организации в тот момент, когда создавала. Я действительно считаю, что и мечтать, и действовать должны не просто могут, а должны абсолютно все, вне mm -hmm. зависимости от возраста, пола, вероисповедания и чего бы там ни было, еще и каких-то взглядов. А, что касается ну, громадской деятельности, то есть несколько направлений. Это культурное направление, да, вот и арт-балкон, собственно, тому подтверждение. Это а, направление в сфере образования. Есть очень большое еще одно направление, о котором крайне редко упоминается, ну, в каких-то средствах массовой информации, да. Mm -hmm. Но то, что для меня, например, это одно из самых важных направлений, это работа в сфере защиты прав детей. Mm -hmm. а, есть у нас сейчас такая реформа деинституализации. Возможно, кто-то слышал из зрителей это реформа интернатных заведений для детей основная цель реформы это реформирование вот этих интернатных заведений с целью создания таких социальных услуг на местах для того, чтобы дети не попадали mm -hmm. в интернаты и для того, чтобы дети жили в семейных формах воспитания. Не обязательно это биологическая семья, иногда это действительно бывает невозможно, да? но все семейные формы воспитания, которые есть в цивилизованном мире, должны быть доступны нашим детям, потому что интернатные заведения во всем мире признаны местами несвободы. Mm -hmm. Ну и я собственно так к этому отношусь, поэтому очень много времени на самом деле я уделяю вот этим вопросам. Я постоянно учусь, постоянно мы делаем какие-то мониторинги этих заведений. Я много работаю с семьями, где есть дети, попавшими в сложные жизненные обстоятельства. Помогаю им для того, чтобы, вот опять же, угроза того, что ребенок может осиротеть, да, то есть его могут просто отдать там, в интернат, или в детский дом, чтобы этого не было, ну и так далее. Угу. Кто те люди, які с вами проработают? А, такие же одесситы, украинцы, которые которые взяли в какой-то момент ответственность на себя за свою жизнь, и за жизнь тех, кто рядом. Не надо спасать миры, знаете. Так, так -то. Я тоже не спасаю. Мир. Там, давай, куда? Да, да, я тоже не спасаю мир. Просто я понимаю, что ну вот я не могу жить, да вот вот где-то вот в своей квартире, да вот здесь у меня красиво, хорошо, а выходить на улицу и наступать, извините, сами понимаете да. куда. То есть для меня хорошая жизнь это когда, куда бы я ни пошла в своей стране и в своем городе, мне было хорошо. И вот там, куда я иду, там я и пытаюсь что-то изменить, улучшить, исправить, сделать что-то для этого места. Mm -hmm. И точно так же со мной работают те люди, которые вот там хотят что-то менять и берут на себя ответственность, они ждут какого-то царя. Папу, який так, так, да, так, так. Да, Ну, это как-то А так. ми вийдемо і будемо цим задоволенням користуватися. Да, так? Да, да. Ну, знаєте, наша програма вже добігла кінця, і наостанок, ну, ми всі розуміємо, що ви створили відкриту європейську школу, так, а ви голова громадської організації Мрій та дії, а ви автор, ідеї керівник і працює цей арт-проект, проєкт Арт Балкон. Так? А ви виховуєте чудову. детей у вас прекрасно родина и ну, я на вас дивлюсь вы такая жива людина а, и, и я так що у вас ще безліч мрій, якин сами найближчі. сами наиблище я очень хочу построить большую среднюю школу так очень хочу это очень важно для нашего города угу. вот это наверное самое такое ну а если из таких Мічтані глобальних, то конечно, хочу, щоб вона закончилася. Це <свісно> ми всі цього хочемо. Да, да. а так, звісно, та школа. Так? От это основное. так. Ми ну, да. ж дякую вам велике за те, що ви прийшли, розповіли нам дуже багато цікавого. І ще дякую вам за те, що ви є. Тасі <laughs> я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні гостою програми була Тетяна Петракевич, директор відкритої європейської школи, голова громадської організації Мрій та дій», автор ідеї та керівник проекту Арт Балкон. Дякуємо за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.